Регувати в Одесі можна скрізь, треба тільки домовитися із чиновниками. Тоді вам дозволять встановити будку або лоток будь-де. Протягом року Костусів з успіхом виконує програму перетворення міста на стихійний базар. Скопчення лотків, будок та павільйонів поплюжить місто. Вони одразу кидаються в очі та залишаються у пам'яті так само, як пам'ятник Дюку та Потьомкінські сходи. Улітку Костусів провів пропагандистську кампанію щодо незаконної торгівлі. Деякі лотки та павільйони справді прибрали. Але замість них з'явились нові під вікнами житлових будинків. Виникло безліч міні ринків. Саме так команда Костусєва перетворює Одесу на сучасне європейське місто. На торговий безлад звернула увагу і комісія президента, що перевіряла діяльність міської адміністрації. А тому Костусєв був змушений заявити про введення мораторію на встановлення нових торгових точок. Аби поговорити про новий мораторій та з'ясувати, чому він з'явився саме зараз. Ми запросили до нашої студії депутата Одеської міської ради, члена постій. Комісії міськради з економічної політики та торгівлі Дмитра Співака Дмитро Павлович, раді вітати вас в нашій студії. Добрий день, Добрий день. термінова одеська міська рада е, на чолі з Олексієм Костусєвим прийняла мораторії на встановлення малих архітектурних форм. Мається на увазі, зокрема, павільйони, торгові лотки. Цікаво, що останнім часом про це дуже дуже багато говорили. І на нашому каналі також про те, що Одеса потерпає від засилля цих так званих малих архітектурних форм, потрібних комусь або, можливо, не дуже самим одеситом. Будь ласка, надайте ваш коментар, адже ви є фахівцем у цій галузі. Ну, комментарий очень простой, он однозначный. Знаете, как говорится, то, о чем так долго говорили большевики, меньшевики, те, кто посредине, я надеюсь, наконец-то свершилось. То есть, мораторий на установку будок, павильонов и других объектов мелкорозничной торговли, о котором не только я, но и многие мои коллеги говорят на протяжении не одного года, Катерина, не месяца, а года, насколько я помню, с 2003 года, уже третий Созыв депутатского корпуса пытается как-то навести порядок э, в, с точки зрения э, размещения вот так называемых малых архитектурных форм. Объявленный сегодня мораторий, э, я надеюсь, это начало этого процесса. Однако могу вам сказать сразу, что это процесс непростой, потому что, как вы понимаете, поскольку в городе Одессе как грибы появляются эти павильоны и будки, значит это кому-то выгодно, значит это кому-то интересно. Никто не планирует э, заниматься тем, чтобы отнимать э, хлеб у предпринимателя или представителей малого бизнеса. Здесь надо правильно понимать и соблюсти вот эту тонкую границу, да. То есть не нужно здесь лозунги о том, что вот где людям негде заработать, это последнее, так сказать, их место, работа и так далее. Мы говорим о другом. И я уже на протяжении нескольких сессий предлагал, э, чтобы мы сделали мораторий не только на установку малых архитектурных форм в городской черте на улицах и проспектах нашего города речь идет и о парковой зоне вы об этом знаете речь идет и о прибрежной зоне то есть наконец-то город город в лице городской власти должен разработать єдиний документ, новую некую концепцию розміщення установки і експлуатацію малих архітектурних форм. Чому з 2003 року минуло майже 10 років, і не було зроблено такого кроку, який було зроблено? Вчера. Дехто из фахівців э, скаржится на то, что, возможно, міська рада не так же якісно працювала, и все это связано с тем, что у місті была президентская комиссия из Киева. 2003 года, Катерина, это не первый мораторий, объявленный на установку малых архитектурных форм. Однако э, все предыдущие попытки навести порядок в этой сфере заканчивались пшиком и пустым звуком. Почему мы с вами об этом говорили? Второе, вторая, так сказать аспект вашего вопроса не связан ли как вы спросили нынешний мораторий с той комиссией звезы, которая за да. комиссии сказать. ну знаете давайте скажем так что каждое совпадение есть тоже частичка закономерности и Пусть даже будет и так, если этот мораторий и объявление о моратории как-то и связано с посещением нашего города комиссии, в совокупности с жалобами жильцов, то не имеет значения, что, является, что явилось толчком этого решения. Главное, чтобы мы это решение довели до логического завершения своего. еще одно из а может и не, это то, что на оголошение этой події, принятия моратория, было запрошено представителей разных засобов массовой информации, кроме нашего компании. Как вы уважаете, спевпадение, а Ну, это уже обычное совпадение. Я думаю, что, к сожалению, моему великому, к сожалению, это ваш вопрос риторический. Думаю, что э, свобода слова, о которой говорит и руководство страны, кстати, закон о доступе к публичной информации. Ну, э, городская власть, так сказать, зачастую закрывает глаза на эти требования, и к моему великому сожалению, складывается так, что ваш телеканал, который сегодня, безусловно, в своей деятельности показывает и правду Одессе, там рассказывает о тех проблемах и негативных явлениях, которые есть в городе. И, конечно, городская власть не любит, не любит горькую правду, не любит критику и зачастую делает, на мой взгляд, абсолютно ошибочные, неправильные шаги, не приглашая к конструктивному диалогу представителей вашего телеканала. Проводится певный мониторинг щодо новых малых Архитектурных форм сегодня с ранку. Сегодня с утра уже были звонки о том, что где-то в районе так. Э, рынка Южный, где-то в районе э, проспекта Шевченко уже после объявления моратория кто-то привез и установил э, очередные будки. Ну, спасибо одесситам. это тоже один из способов мониторить эту ситуацию, потому что ни одно количество чиновников не сможет справиться с этой проблемой без помощи одеситов. Тем более, что э, многие предприниматели за многие годы э, вот за все эти Годы уже привыкли к тому, что ну мана там объявили себе мораторий, там поговорят, поговорят и забудут. Мы как работали, так и будут работать. Вот эту негативную тенденцию и вот эту негативную привычку нужно потихонечку искоренять. На взаем.